Всем доброго дня, времени суток. У нас не работает мотор, вот малыш. 4 винта я открутил, вот. Ну, открыть не смог. Пришлось отрезать гайки, потом выкручивать ударной отверткой. Заржавел конкретно. Вот. Потом вынули. Проблема была такая вот. Здесь уже клапан. Обратно клапан там торчит. Вот. А здесь нет клапана. Гайка осталась. Еще отломок такой есть из гайки. Вот. Работал. Не знаю. Это бушный мотор. Мне пришел около 2-3 года работал. Ну, около 2 или 3 года работал. И такой случился. Сейчас будем отремонтировать. Доставать будем. И будем. Работает, не работает. Он высасывал нормально. Потом напора не было вообще. Потихоньку, когда как давал воды, потом вообще не качал. Вот, отремонтирую, потом покажу. Ну вот, собрали обратный клапан на место, поставили шайбу железную, вот, и очистили здесь, хорошенько наждачкой очистили, почистили. Внутренний клапан на место поставили, очистили. Внутренний клапан в идеальном состоянии. Ну, второй клапан тоже в идеальном состоянии. Собрали обратно, поставили шайбу. Верхняя шайба сломался, а снизу шайба в таком состоянии. Ржавый и сбитый чуть-чуть. Вот, поставили новую шайбу. Эту шайбу убрали, ненужную уж в данный момент. Вот. Будем собирать и подключать. Ну вот, собрали мотор. Так. Хорошенько собрали. Только гайки поменяли. Это шестигранит оставили. Шестиграниты у них целые. Только гайки отрезали. А так резво нормальная. И оставили как есть. Вот. Здесь обратный клапан. Его зачистили, очистили. Посмотрели. Обратный клапан. Здесь клапан все в идеальном состоянии. Оставили как есть. Собрали. Ну вот. Завтра будем ставить на колодец. И будем смотреть, работает или нет. Должен работать, по идее. Завтра покажу. Сегодня уже ночь. Завтра будем ставить на колодец и завести мотор. Мотор у меня бушный, работал где-то 2-3 года. У меня 3 года, по-моему, работал. А так, прежний хозяин сколько лет использовал, не знаю. Я сам где-то 3 года уж использую.
3 года у нее пользуюсь. Ну, по-моему, хозяин тоже немного поливали с этим мотором. Обратный клапан, внутренний клапан, все в идеальном состоянии. Никаких трещин, ничего нет. Все детали здесь в идеальном состоянии в данный момент. Вот. Тых-тых-тых-тых-тых-тых-тых. Напор жақсы?